Когда есть возможность попадаются лото-маркеты или киоски, где продаются лотереи, то обязательно покупаю. Сейчас это проще стало, потому что сайт есть, на котором можно приобрести билеты, никаких проблем в этом уже нет, я так не вижу. Поэтому сел к компьютеру и приобрел билеты. Тоже мы начинаем основный розыгрыш, великая игра. попробуй что, что, же у нас получается. Ну вот, выиграл. На сайте лото забыл. Номер 73. под номером 73. Велика гра. Он проверял билеты. А потом я слышу, он кричит. Ты сидишь, дорогая? Я говорю, сижу. Я выиграл миллион. Номер 44. Борька подобрал 44. Стоп. Плодотрон в Украине. Розыгрыш закиджено. Это было очень приятно. А то ж витаемо, У нас сегодня неимоверно красивая пудия. У нас снова народился миллионер. Конечно, сразу поверить нельзя было, но смотрев проверив билеты... Она поднялась ко мне, я ей показал. Сказали, прошлый раз. Э, в прошлый раз была комбинация 68, 69, 70. И вот на этой неделе я купил, и получилось тоже 68, 69, 70. Свой счастливый лотерейный билет он продавал в Киевской области. Номер счастливого лотерейного билета 0-22-64-70. Витаем, витаем, главного переможца. Он выиграл 1 миллион гривен. Ну, кто еще не верит, что Лото Забава – это наверное, организация, в которой можно выиграть и хорошо выиграть, пусть проверит на себе, мы проверили.